Добрый день, мои слушатели. Меня зовут монах Ханен, мне 89 лет, и я хочу поделиться с вами полезным советом. Как за считанные часы избавиться от сильного сухого и мокрого кашля? Этот напиток натуральный. Готовить его меня научили мои предки. Он меня всегда выручает, очень легко и просто избавляет от боли в груди и от кашля. А больше интересных и по-настоящему полезных рецептов из Тибета вы можете найти в моем телеграм-канале. Сейчас я покажу вам, как туда перейти. Друзья, нажимаете на мою фотографию и затем жмите на ссылку. У вас получилось, поздравляю. А делается он очень легко и просто. Я беру небольшой стаканчик теплого молока и добавляю туда маленький кусочек сливочного масла. Далее я добавляю половину чайной ложечки меда, щепотку куркумы и совсем немножечко соды, буквально на кончике ножа. Далее я тщательно перемешиваю и выпиваю это средство на ночь. Кашель прекращается уже через несколько минут, а на следующий день проходит и вовсе без следа. Такой вот чудесный натуральный напиток, который всегда выручает, особенно сейчас холодное время года. Делитесь рецептами монаха. До новых встреч, мои дорогие слушатели!